Уважаемые коллеги, дорогие друзья Корабелы, дорогие жители Николаева, эта книга – это очень светлая страница памяти великого руководителя, великого Корабела. Мы очень гордимся, что Юрий Иванович является нашим выпускником и под его руководством строились все военнесущие корабли, Советского Союза и строили их наши выпускники. Эта книга – это напоминание о величии Николаева, о величии нашего университета. И мы сейчас уже делаем все для того, для того чтобы наш корабельный край имел высококвалифицированных специалистов, судостроителей, инженеров. А с выходом четвертого издания канун 90-летия нашего университета, это очень знаковое и серьезное событие. Поэтому я всех поздравляю с выходом этой книги. Я думаю, что книга переживет и последующие издания. И мы очень рады, что город наш всегда был, будет и останется городом Корабел. Спасибо.